Всем привет, вам я. Сегодня мы будем играть в эту игру. Я в шоке, конечно, что задний фон, я не нафига. Ничего не чуты. Дайте что слухала, что за задний. Ну, что не задний фон, чуты, что там что-то поворотит. Там нафига, не не чуты. У меня такие приложения будут, вот, приложения. Что я могу просто отставить, ну и все, пойти. Если я даже пойду куда-то и скажу что -то... Там не будет что-то, потому что это и задний фон, ну задний шфон. там ничего. Это задний фон, да? Я в шоке, конечно, что шо, ничего не чуто за задний фон. Ну вообще, бачалы такие десь. хотя бы ну и кейс такие приложения, да просто за задний фон не, ничего не чуто. Например, вы снимаете видео, когда вы ваши батьки, например, ссорите. Ну, И... Тут, наверное, стопудово пустишь. Ну... Вот. Ну, в принципе, просто скажу. Зачем же сказать там все лишние. Вот, короче, то... Сказать... Ну, вы можете скачать это приложение я скажу вам. И не париться, чтобы какие звуки там было и Я, конечно, в шоке. Да. Короче, не проходила. <laughs> <laughs> вот я хочу сказать. Зря-то почему не будет видео, потому что я иду на день рождения. Ну, как вы понимаете, я не хочу этого. Если это дома у кого-то было, то я просто взяла и лишнюю их там комнату, если Если это у меня, например, было дома, то я взяла, пошла в эту комнату. Просто у меня сейчас еще... тут есть комната, где я сплю, в принципе, что у всех есть у нас спальня ваша. Ну, ваша комната. Вот. То это тут сплю. А логично, если это же моя спальня, в принципе, сказать. Как тут? столик. Вообще сказать, на <laughs> комнаты. Ну, столик на той комнате есть, а то есть в другой комнате. А тут в спальня спальне, потому что мы шли... Ну, я сама тут сплю на вылыку спальню ну, блин. Я не сама сплю, я сама сплю просто блин мне покажу что... о комнаты не мама, но я сама сплю у меня такая огромная кровать я думаю это не нормально, надо какую-то нормальную кровать да, короче вот за приложение прикольно ты берешь, просто снимаешь, и лишние звуки. Вот я если иду куда-то, спрошу, по-моему, мамы, например, у кого-то что-то там спросить, то мне не придется одеть и оставить телефон просто, блин. Вот. И там просто буду чешена, потому что вы понимаете, что... Ну, это лишний звук будет. Типа за фоном. За фоном ничего не чуты. Я типа ну, прознимала, я слухала. И там не было чуты. Это плюс. Что я могу тебя спокойно снимать. Ой, кто-то там из соседей моих орёт. Да потому что у меня очень много соседей. Это какие-то маленькие дети. Да, я не понимаю, почему мы такие одни маленькие есть. Ну, нема такой такого будинку, где не мама маленьких детей. Ну, они просто посюда. Просто они еще не вернутся. Может, там они сейчас спят и никого не там не орут. Ну, не бывает орут. Потому что у меня нет таких соседей. Это я теперь одна такая взрослая, потому что ну, я от нас взрослый, типа, ну, из детей, в принципе, сказать. И так сказать, вообще, я бачила, ну, хотя бы, ну, я вообще бачила от ногу нормального чела. Ну, в принципе, да. Чел было нормальный, ну, молокосос какой-то, а просто нормальный любой чел. Я была этому рада. Извините. Почему я была рада? Ну, вообще, зря я заряю, радовалась, То, что я до нас вообще приехала кстати. Потому что я его раньше не бачила, а Бобин жил. И, наверное, жил у нас. Ну, а так может быть, что он приехал, например. Да, например, он не тут жил, а приехал. Да. Вот. И хочу сказать так, что шо... зря, потому что я постоянно тоже двигаю крыльки. Они такие были взрослые. Ну, в принципе, сказали, крокодилы тоже были взрослые. Ну, такие я кот, потому что я еще и сказал такие. я просто в в школу, в принципе, сказать. а мы там спускалась. Вот, они такие, меня надеюсь, добрый ты. Я запомнила его голос. Я его чую постоянно, чи мені кажется, я не знаю. Может, мне кажется, что это его голос. Это может другие у нас есть тоже. И все. У нас четыре и четыре этажа. И на, і... ну, на каждом по три две, одной, ну, по три две, по одной и. Ні, три два, три два двері, три дві двері здесь. <сі> От по каждому етажу. Типа, ну на першому дві, дві роді, другому три, п'ять двері, потім п'ять додати два. Ой, п'ять додати три вісім, вісім додати. два. Не, у нас пять этажей. И 2 туда. так. Три. Додаты два. Древние пять. Пять три. У нас висим. А висим 2 два. Десять. Десять додаты четыре ну, на этом этаже последнем, ну, сверху, с самого верху, чего четыре этажа. Ну, это какой-то особенный. Не знаю, не знаю. Да. И у нас выходит 14 дверей. Две Двыми... мы... Ой, одну мы знаем. Потому что, ну, я рассказала. Не, не знаю, может, мне кажется, конечно, что это он. Ну, я думаю, что это он. Следующая соседка... Да, соседка была девочка. Была девочка. Она, конечно, казалась просто, ну, с кем не говорила вообще. Ну, она такая была, блин. И вид такая мила, типа, улыбалась. Но при этом она орала. она даже не маленькая, она уже нормально, на ей почти, ну, 8 лет, как мне. У меня у нее 7 вообще. Сказать не знаю, что у нее там было то Я, короче, не знаю, но после этого видео сразу другую часть снимаю. Тут вообще три части. Третья часть, третья часть понедельник. Потому что один день я не снимаю видео. Вот. А мы можем тоже третий день. То, что я забудьте, может. Да, я так само бывает, забываюсь, То забываю про какие части снимать это да, можно туда снять. Какое счастье. Кстати, плюсы. Короче, ну она такая мила, но... она орёт. Это бывает, что ну, вы куда сварите, и так само от мальчика того не бачу. Чё, и чула, то я не бачит. Я просто... Я чула, лали... это девочка орёт. И мальчик <как> Извините Я, короче, не понимаю, конечно Я просто не понимаю, какие у меня соседи Мальчик на третьем Девочка на трёхом На первом месте покажу Я не знаю, потому что Ну, ещё у нас такого ничего не мое Ну, конечно, у нас так Сказать Седать На пятом этаже. Кажется. Роди. Сейчас я напомню. помню. На пятом, наверное, этаже. Вот. Хотя там подросток. Потому что у всякие дискотеки рубят. Больше, чем уже одетых соседей в нации Хорошо. Дискотека какая-то у кого-то там. Такого не может быть. Мы просто на таком Сейчас будет другой часть, всем пока.